Всем привет! Третья часть на мотор колеси с гироскутера. Решил я сделать петрогенератор, начав с поворотного механизма и скользящих, так сказать, контактов. Скользящие контакты из генератора, по-моему, с газона, а поворотный механизм у меня был из помпы, по-моему, с помпы, с водяной помпы. Сейчас я заварил два уголка небольших, тоненьких, делаю корпус, раму для крепления электроники, для мотор-колеса, для заднего хвоста и так дальше. Вот мотор-колесо диодным мостом, поворотный механизм, там стоит два подшипника, хорошо, что они в корпусе там в алюминиевом, ну, корпус алюминия, но внутри обойма железно. Все хорошо. фиксируется еще болтом. есть смазка до солидола, или масло наливается. Короче, все смазывается, все хорошо, даже есть фляны для четырех балки в М6. Вот я прокрутил уже корпус, сделал форму самого корпуса с пятеркой металла, вырезал пластинки, прикрываем мотор колесо гироскутера. Сейчас буду крепить щетки, диодный мост. Ну, короче, потихоньку забирать всю всю конструкцию, что оно получится. Дальше поднимемся. Тут одна единственная, что я купил, это мотор колесо с гироскутером. ничего. Сейчас я проверяю лампочку. 5 ватт, 12 вольт. При маленьких оборотах ярко светит. Даже можно их все вспалить. Сейчас я поставлю 21 ватт, 12 вольт. Уже, конечно, с нагрузочкой, да. Ну, лампочка робот. Так, дальше. Что? Ну, я уже тестировал, показывал. Так, теперь уже в конструкция в сборе. Полностью щетка, щетка я найду, по-моему, 10 или 20 ампер за 8 мотора щеточного. Ну, короче, все совдеповские. Вот я так сделал, короче, конструкцию ну, трошки порыдела в поворотном механизме и скользящие контакты. То есть щетки плотно прилягают, пружинки хорошо на щетки давлять, и щетки не отходит, Люфта подшипников мая, хоть и выработка, какая-то там в водяной помпе была на этом ну, нормально. Сейчас приклеится диодный мост, круглогубцы встречать, потому что диодный мост на весу. Я на клей, по-моему, крокодил приклеивал его, ну, через изоляцию до железного корпуса. Больше ничего я пока что не придумал. Ну, для самоделки, э, что у меня думали было, то и делал, короче. Самое главное, что при малых оборотах что-то вырабатывает. 10-20 ватт вырабатываем. Ну, для зарядки там 10 амперного аккумулятора, 20 амперного, 15 достаточно при малых ветрах. А там протестир, все мачту делать. Треба. Для этого надо еще хвост сделать правильно длиной формы и лопасти длиной и шириной формы надо с обычной трубы с 200 -й, 250 -й, 200 -й там металл ой металл извиняюсь толщина 48 по моему Я не ошибаюсь да, 4,8 толщина пластмассы цей. Короче, надо в интернете прошурстить, подавиться, какие формы лопастей нагрузка так 10, 20, там 30 ватт, ну, может какую-то защита, может без защиты, пока что. для хва... сделал для хвоста трубу, нарежу резьбу М6, две штуки, чтобы хвост прокручивать. Можно было регулировать хоть трохи, вот там. Ну, по идее, это я так думаю. Там... И кожу, конечно, сделаю, чтобы диодный мост закрытый был, закрыт конечно, не герметично, но все равно закрыто было от дождя там и так далее, от пыли троха. Ну, короче, такая конструкция у меня получилась. Что получится, то и получится. Как я сказал, главное, что оно что-то вырабатывает. <coughs> я вообще думал, что не получится. Я уже и тестировал там разные перематывал и магниты клеев на тракторные генераторы, автомобильные генераторы. Толково оно там ничего не выдавало только надо высокие обороты, так сказать. Ну, люфта, у себя проверяю, люфта нема, и плавно поворачивается, и при нагрузке щетка не отходит. Вот мой первый проект, четырехлопастный, а сейчас уже трехлопастный вертикальный, тоже с канализационных труб двухсотых. Я тут думал-думал, передаточный число сделать. То есть, вин, багато как в таких обороты не, не здоровье, на какое-то передаточное число, какой-то редуктор, или что, ну, что то такое стало. Сейчас маленький ветер, ну, он вращается, проделано три лопасти. И тяга такая сама почти осталась, может, трохи меньше. сопротивление лопастей меньше. Ветру. Может, что-то в комментариях подскажете. Ну, что-то придумаю. какой маленький генератор сделает для него хай прощается все а анемометр надо сделать битву невеличкой а так на сегодня все всем пока до следующего видео всем хороших идеальных конструкций так сказать